Ну що ж, будемо говорити, чому змінилася так риторика Дональда Трампа, і у нас зараз на прямому зв'язку Пітер Дікінсон. Це є новий співробітник науковий співробітник Atlantic Council. Е, Пітер, доброго вечора. Хотілося б з вами поговорити. Ну і звичайно ж, насамперед відразу ж перше питання. Ви чули е, нашого експерта, який каже про те, що намагається просто епатувати е, е, Дональд Трамп? Що насправді в його словах немає ніякого підґрунтя? Що він просто намагається е, заручитися підтримкою такої е, певної верстви виборців, які ще сумніваються за кого вони мали б голосувати, І якраз темою України він намагається їх до себе залучити. Як ви ставитеся до цього? Яка ваша позиція у цьому питанні? Но мне кажется, что вот, э, искать какие-то глубокие смыслы э, в последний комментарии э, Дональда Трампа по поводу Украины не, не, не очень э, логично. Это не человек, который работает по, по этому э, глубокому смыслу. Но на самом деле есть, здесь, э, это, э, все -таки есть показатель здесь, что Украина и поддержка Украины ⁇ это популярный в Америке и Трамп уже признает этого. Было время год назад, полтора года назад, когда много, много деятелей республиканской партии и сам Трамп играли по вопросу Украины, как это не в американских интересах поддерживать Украина, Это не хорошо для Америки. Америка должна, наоборот, дистанцировать себя от всех, все вопросов, которые связаны с войной в Украине, русские вооружения, русские агрессия и так далее. Сейчас он понимает, что если он хочет быть сильным лидером, если он хочет показывать себя как сильный лидер, тогда ему выгодно а, показывать, что он был готов а, быть сильным именно в отношении Украины и, а, и русской агрессии. То есть здесь, конечно, а, он на, на свой, ну он, он, он принимает решение и берет позиции именно за свои интересы, это понятно. Но все-таки он уже понимает, что это в американские интересы, в его интерес поддерживает Украина. Це він так говорить, чи він справді, якщо він виграє вибори, він так зробить? Чи це зараз просто йде риторика, а потім він змінить свою позицію? Тому що в нас в Україні, чесно вам скажемо, відверто сприймається, що якщо виграє Трамп, ми, для нас це буде гірше, набагато гірше, ніж би залишався президентом Байден. Оцініть, будь ласка, ситуацію і дайте свою оцінку от тим подіям і те, що ми думаємо про те, що буде після виборів у Сполучених Штатах Америки. Но во первых надо признать, что отношения между Трамп и Путина и в целом с Россией непонятны. и, скорее всего, здесь есть очень много а, связей, которые не видно и не слышно, но они сильные, они очень серьезные. Мы знаем, что за много лет а, деловой, деловая империя Трампа зависел, был, по большому счету от русские деньги. Uh, они получили очень много денег из России, они активны, они откровенно об этом uh, рассказывали раньше, я имею в виду где-то там 15 лет давности. Uh, они очень серьезно были, uh, настроены на экспансию в России и, и экспансию с русскими партнерами. Uh, то есть отношения между ними было уже давным давно известно, и его политика и карьера тоже связана русский помощь русский Кремль помогал ему выиграть выиграть Белый дом в 2016 году это тоже всем известно и его позиция и до его до его первый срок президент президентский срок 16 года и сейчас и в последнее время его ближний позиция очень часто совпадает Русские позиции он очень часто использовал как называемый кремлевский лексикон, э, говорят по поводу, он говорит вещи, которые только, только мог бы ему передать русские, русские товарищи э, по поводу Украины, по поводу Крыму, по поводу русскоязычных украинцев, по поводу э, Донбасс. И про других вопросов, тоже про Монтенегро в свое время он говорил, и, он говорил вещи, которые, по моему мнению, только мог бы ему передать, э, или прямой русские партнеры или кто-то, который тоже uh, плотно связан с русскими uh, uh, коллеги. Um, но, между прочим, это все известно, и это все факты. Конечно, uh, это повод для, для сомнения среди украинской аудитории по поводу что будет, если Трамп опять вернется к Белому дому. Но все-таки его риторика была очень про кремлевский, очень про-путинская перед его первым сроком. И когда он стал президентом, он дал больше для Украины, чем Обама дал. Он дал Украине первый джавленх, например. Он открыл, он перешел этого, этого очень важной символической линия, который Обама постоянно сказал: нет, я этого не буду сделать, мне этого не выгодно, я не хочу этого сделать, я не хочу против Путина. И Трамп сказал: надо, хорошо, значит я буду. Значит Обама был боем, значит что я буду это сделать. Поэтому я думаю, что здесь можно рассчитывать на интересы Трампа. Если интересы Трампа совпадают с интересами Украины, тогда все будет хорошо. Если интересы в Трамп не совпадают с интересами Украины, тогда все будет плохо. Но все-таки это будет только от этого зависеть. У него здесь какие-то там конкретные идеологические позиции нет. Он будет искать и сделать то, что ему выгодно. А, и сейчас сейчас, скорее всего, выгодно для Америки, и им понятно, именно Трамп понятно, и его коллеги понятно, что выгодно для Америки поддерживать Украину. В той же час, Пітер Байден так само гостріше заявив, і от ми бачили цю прес-конференцію спільну прес конференцію Макрона і Шольца, на якій Макрон показував оці карти і пояснював, чому треба дозволити бити натівською зброєю по території Росії, що це потрібно для того, щоб захистити Україну. і Що потрібно це дозволити? І кажуть, що дві речі, про які зараз буде говорити, якраз Джозеф Байден і одна Одна з них це те, що потрібно дозволяти бити натівською зброєю по території України. По території Росії. перепрошую. Наскільки це реально, і що це за риторика Байдена? Поясніть її. Ну, от пока от зараз ми останні місяці, навіть менше місяця. В початку місяця приїхав в Києві. Дэвид Камерон, британский министр иностранных дел, он сказал, хорошо, мы согласны, Украина могут использовать британские оружие в России. Потом, если я не ошибаюсь, Финляндия сказала да, Чехия сказала да, Швеция сказала да, Прибалтика, полякам они сказали, мой, мой за. И теперь Франция сказала да. И вот, ну, вот мы в таком громким голос, но то же самое, наверное, тоже так сказал по-своему Шелц и Германия. То есть осталось единственный здесь крупный игрок, который не согласен, не согласен на использование западной оружия, именно в Россия. Это Байден. Я думаю, что эта позиция недолга, потому что он не может быть единственным, который не согласен в этом. Я думаю, что в ближайшее время мы будем видеть какой-то компромисснивесья из Америки, когда они будут сказать: вот мы согласны, примерно то же, то что Макрон сказал вчера, мы согласны на использование нашего оружия именно по базе, который использовал для атаков на Украину. никакие там инфраструктурные позиции, то есть железные дороги и так далее, никакой э, экономический объектов, как, как нефто, нефтозаводов или что-то такого типа. Но конкретные военные базы, это имеется в виду авиабаза, позиция артиллерии русский и даже собра... где собираются русские войска на при... Триград... это все будет возможно стрелять с американских оружием. Ну, я предполагаю, что так будем скоро слышать. А Китая? Про Китай кажуть, що ніби то Байден так само готовий прийняти певні міри для того, щоб ну, якби покарати Китай за те, що він дає можливості оцих подвійних технологій використовувати росіянам для того, щоб готувати зброю, яка йде проти України. Це реально? Чи це, це більше, знаєте, якби така, от це кажуть, що це ніби буде другий крок Байдена якраз? Да, от зараз... Возможности влиять на Китай э, крайне минимальны, мне кажется. Крайне минимальны. Э, есть, конечно, экономический, э, экономический шантаж, который у Запада есть. Э, Китайский экономика сильно зависит от, от европейских, и рынки. рынков. Но есть это дво, это с двух сторон эта зависимость. Они тоже зависят от, от, от Китая, поэтому я не представляю здесь, что будет серьезный серьезный конфликт по поводу китайской поддержки для России, к сожалению. Это вот реально, возможно, будет более актуальный вопрос уже 2025 год, и когда будет или второй срок Байден, или второй срок все-таки Трамп. Тогда вот отношения между Западом и Китаем будут на первом плане. И, конечно, много всего переговоров между этими двух сторонами. Будет вокруг вопроса по поводу китайской поддержки э, для России, которая скрепляется, и всем известно, что скрепляется. Всем известно, что Китай сейчас поставит все ставки на Россию, и не готов никакой э, проигравший вариант для России. То есть это для Китая уже будет стратегическое поражение, которое они не готовы э, признать. Скажіть, будь ласка, пітер, в нас я згадую весну 22-го року, і для всієї української нації було дуже знаєте, таким бадьорним підбадьорливим жестом, те, що абсолютно несподівано Байден тоді з'явився в Києві, в Києві, який тільки відігнав війська російські від себе. Зараз дуже багато точиться дискусій з приводу того, приїде чи не приїде Байден до е на саміт миру, який планується відбутися в Швейцарії. І е зараз, ніби йде мова про те, що ну. Точно будуть американські представники, а от чи буде Байден, чи не буде Байден, це вже питання відкрите. І про це офіційно поки що заявляють. Скажіть, ваша точка зору: приїде Байден? Це таке в нього загравання, тому що для нас це було б дуже сильним таким посилом для України, як на мене. Чи все-таки він дивиться, хто приїде, наскільки він буде сильним, скажімо так, ресурсно у цей саміт Миру, і тоді він буде вирішувати, їхати чи не їхати. Uh, я думаю что он не приедет я думаю что uh, возможно возможно что он, он, он будет там участвовать uh, принимать участие но скорее всего не будет uh, потому что его есть тоже свой очень очень uh, большой потребности именно сейчас в Америке в, в, при, при выборной гонке. Но главный здесь, я думаю, фактор ⁇ это то, что ничего решаться в этом саммите не будет. То есть это будет саммит, чтобы консолидировать а, поддержку для Украины по весме. Это важный событие, это важный момент для а, для западным миром в первую очередь, чтобы показывать, что они а, готовы на долгосрочный перспектив поддержать Украину но здесь какие-то решения, какие-то глобальные моментов а, не будет, и всем это прекрасно понятно, поэтому я думаю, что Америка будет отправляться, ну не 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 совсем низкий поставленный человек, но не Байден, а, возможно, что будет Блинкен, возможно, что будет кто-то еще в этом орден, но скорее всего я был я был бы лично я был бы очень удивлен, если Байден приехал. Дякую дуже, Пітере, за е, таку глибоку оцінку того, що зараз відбувається в сполучених штатах Америки. Я пана, що ми ще будемо з вами спілкуватися. Вам гарного дня! І е, я впевнений в тому, що всі ваші ці прогнози справдяться, тому що для нас вони дуже і дуже важливі. Ну що можна сказати зараз на даному етапі ситуація складається таким чином, що від виборів сполучених США Америки дуже багато не тільки для України, а для всього світу, але для нас це дуже дуже серйозно. І напевне, наша доля подальша так само залежить від того, хто вибрав хто виграє вибори. Але як ми чуємо, зараз змінилася риторика так само в Трампа. І в принципі, якщо Трамп навіть виграє вибори, то як виявляється, може бути певні моменти, не такі, які ми собі уявляли, і в принципі це не є так критично для України і підтримки України. Не будемо на це сподіватися, і будемо сподіватися на те, що наші збройні сили доведуть, що вони гідні і що вони можуть захищати нашу країну, як вони це доводять протягом останніх двох років. Я кожному з них бажаю повернутися додому живим, здоровим, і я впевнений, що ми дочекаємо перемоги.